Привет! Всем спасибо, что вы с нами на нашем канале. Галкин на концерте исполнил песню на украинском, чем сильно разозлил россиян. Пока Пугачева сидит на Кипре, ее муж иноагент вынужден колесить по Европе в поисках заработка. Галкин дал очередной концерт, где кроме привычных русофобских шуточек, исполнил украинскую песню из прошлого века «Пойду утоплюсь в речке глубокой». Иноагент уже пел ее раньше на концерте в Варшаве в прошлом году. Теперь же Галкин пошел дальше. Для пущего эффекта напялил на голову венок. Зрители вроде как были довольны. То ли фальшивым исполнением, то ли признанием иноагента утопиться. Галкин продолжает усиленно изображать из себя полиглота. И ведь не боится возрастной юморист выставить себя смешным и глуповатым. А может, уже настолько не видит очевидного и вошел в раж, что просто выпал из реальности. Вот уже 2 года, как Максим сменил родину, начал поливать бывших соотечественников грязью. Остается только удивляться, сколько ушатов этой субстанции накопил в себе юморист. Но его бесконечный чёс с антироссийскими концертами все продолжается. И надо признать, что за это время он достиг больших успехов в русофобском марафоне «Бегунов от культуры». Галкин продолжает языковую практику «Куролесься по миру». В своем знании иврита, например, Галкин демонстрирует просто ужасающие проблемы. Даром, что двойку шутнику поставить некому. Когда Иран нанес ракетный удар по Израилю, Галкин, держа в руке бокал виски, поздравил с этим землю обетованную. Потом уже объяснил, что просто перепутал слова. Ну, правда, с кем не бывает. Очень может быть, что и про свои антироссийские высказывания он потом начнет рассказывать то же самое. Мол, русский язык для меня не родной, вы меня не так поняли. Ну, типа, бес попутал. Но особенно радостно уехавший замковладелец в деревне распевает песни на украинском. И его ничуть не смущает, что сами граждане Незалежной уже не раз делали ему замечания и по орфографии, и по произношению. Недавно он написал небольшой текст на мове для своих соцсетей, и выяснилось, что он допустил в нем как минимум 10 ошибок. Но это не обескуражило грамотея. Иноагент Галкин продолжает фальшивить на мове ради потехи украинской публики в Европе. На очередном концерте в Европе убежант сбацал что-то украинское народное, надев на себя венок, небрежно свитый из того, что под руку попалось. В свою очередь, россияне давно списали беглого комика со счетов, поэтому новые его выступления наблюдаются смехом и брезгливостью. «Пойду втоплюся». Так пойди уже утопись, позорище продажное. И это десятилетиями занимало самые сочные места на федеральных каналах. Пусть лучше китайский учат, поберушка. Пригодится. Совсем сбрендил. Таких опарышей скоро отовсюду изгонят. Пугалкин свою мову изобрел. Ну прямо полиглот полиглотыч. А на поверку таракан безграмотный. Был Галкин, да весь вышел. Ничего на свете лучше нету, чем болтаться всей семьей по белу свету. Ведь недаром истина глаголит, цирк всегда быть должен на гастролях. Счастливого пути, Пугалкины, гребаный цирк. Так опуститься постараться надо, гневно высказываются россияне.